Готовились к этому матчу очень серьезно. Но к сожалению, некоторые игроки те в обороне, которые допустили такие детские ошибки, о том, чем мы показывали, как ребята играют. Сильные и слабые стороны их также и получили. Поэтому пришлось сразу при счете 2-0 перестраиваться. Чего вообще не планировалось идти в банк, к сожалению, на контратаках. То что мы нисколько не использовали. Ну, Александрей использовал свои моменты на контратаках, забил эти мячи. Что можно сказать? Дисциплина в обороне в начале всей игры, то, что мы предупреждали строгость с первой минуты внимательно играть, потому что скоростные фланги, некоторые ребята нас не услышали. Хотя, возможно, может и перегорели, потому что настраивались они очень хорошо, тут вопросов нет. Абсолютно не удивило стартовый состав, тем более мы знали, что у них пропускает грецу. Мы так и предполагали, что будет. Но мы думали, что возможно будет играть один под ним, другой выдвинутый чисто. Так оно и получилось. Я говорю, то, что ну, два мяча в начале игры мы я говорю, пропустили из-за своих собственных ошибок в обороне. Спасибо. Уже, мои коллеги, еще, пожалуйста. Будут вопросы? Нет, спасибо. Льв.